Доброй ночи, моя любовь. Я скучал по тебе. Очень сильно скучал. И бесконечно счастлив, что теперь мы вместе. Я так рад снова быть рядом с тобой, моя дорогая жена. С тобой всегда так хорошо. Когда я с тобой, то все встает на свои места. Появляется чувство, что абсолютно все не зря. Но в любом случае, давай не будем сильно задумываться и просто проведем время вместе. Интересно, как бы провели время супруги-вампиры? Ну, хотя это зависит от нас, мы ведь и есть вампирские супруги, не так ли? Не так ли, мое солнышко, которое меня не обожжет? Кстати, давай я расскажу тебе, что вообще произошло. И помнишь, я рассказывал тебе о том, как я стал вампиром? Ну, точнее, полувампиром. Да, если вкратце, я родился человеком, и однажды меня укусил вампир. Но оказалось, что в моих костях большое содержание серебра, которое защищает от вампиризма. И так вышло, что меня не удалось обратить полностью. А со временем я нашел тебя, моя любовь. И мы так сблизились, и со временем я превратил тебя в такого же полувампира, как и я. Теперь мы бессмертны и навечно, целиком и полностью вместе. Полностью друг друга. Знаешь, все-таки здорово быть не полностью вампиром и не полностью человеком. Есть плюсы от вампиров. Мы бессмертны, имеем сверхчеловеческую силу, скорость и, конечно, наделены способностями к магии. Но и от людей тоже есть плюсы. Конечно, мы не горим на солнце. Мы все-таки теплые. И, конечно же, я бы не хотел быть полностью вампиром. Потому что тогда... Тогда я бы утратил свои человеческие чувства, свои человеческие качества. Пусть и не сразу, но со временем. Я ведь достаточно большое время жил в качестве такого вот полувампира. Но в любом случае, я не хотел бы думать
о том, что было бы, если б я стал полностью вампиром. Я вампир только отчасти, как и ты. И я счастлив с тобой, моя любовь. Просто сколько себя помню, я всегда хотел найти того человека, ну, свою родственную душу. И теперь у меня есть дом, есть все, о чем я когда-либо мечтал. У меня есть любящая, заботливая, верная и очень милая жена. Спасибо, что ты есть в моей жизни. Спасибо, что... Спасибо, что спасла меня от одиночества. Я ведь помню нашу первую встречу. Ага. Мы тогда немного испугались друг друга. Ты тогда дала мне своей крови и тем самым спасла мне жизнь. Я вечно благодарен тебе. Вечно в долгу перед тобой, любимая. Ну ладно. Что-то мы совсем оторвались. Как тебе идея когда-нибудь куда-нибудь сходить? Например, в город. Да, к людям. Я давно хотел что-нибудь там посмотреть. Знаешь, на самом деле еще один плюс быть полувампиром. Можно вести ведь как ночной, так и дневной образ жизни. Скажи, просто скажи, что бы тебе хотелось? Вместе мы в силах добиться наших целей. Потому что вместе мы нерушимы. Ничто никогда не сможет нас больше разлучить. Даже сама смерть. И никто, абсолютно никто не причинит нам вреда. Клянусь тебе, мы навсегда будем в безопасности и вместе. Знаешь, существует организация охотников на вампиров. И особенно опасными они считают именно полувампиров, как мы. Потому что мы в каком-то роде совершеннее обычных. Но я тебе клянусь, что ты навсегда под моей защитой. Что мы вместе будем способны победить все, что жизнь нам преподнесет. И ради тебя, моя любовь, я не буду бояться. Я долгое время скрывался от охотников, но они постоянно находили меня, пока я не скрылся. Теперь они никогда нас не найдут. А если найдут,
Я буду готов их... Буду готов пролить столько крови, сколько понадобится, чтобы ты была в безопасности. Ты тоже хочешь, чтобы я был в безопасности? Любимая, ты ангел. Мой любимый ангел. Кстати, в каком-то роде есть еще один плюс того, что мы не полностью вампиры. У всех вампиров красные глаза. А вот у нас только один глаз красный. Если бы у тебя, любимая, оба глаза были бы красными, то... Не знаю, это было бы не очень. Потому что твой человеческий глаз очень красивый. Ну ладно, давай еще немного так посидим вместе. Погреемся в объятиях друг друга. Для мужчины, будь то вампир, оборотень, кто бы это ни был, для мужчины нет большего счастья, чем греться в объятиях любимой жены. Так ведь? Я люблю тебя больше всего на свете, больше жизни. И я сделаю все, чтобы ты была счастлива.